А в Португалии чудом удалось избежать авиакатастрофы, причем ни одного самолета. Из-за ураганного ветра десятки лайнеров не смогли приземлиться на острове Мадейра. Их буквально сдувало со взлетно-посадочной полосы. На этих кадрах видно, как самолеты один за другим снижаются, но, едва коснувшись земли, снова набирают высоту и уходят на второй круг. Пассажиры и экипаж рейсов при таких маневрах явно понервничали. Некоторым пилотам все-таки удалось посадить лайнеры, хоть и не с первой попытки. Остальные вынуждены были лететь в другие аэропорты на материке.